Теперь Элеонора Татаринцова. Прошу, идите жаловаться. Уже так заслушалось остальных, что кажется, на этом можно и закончить. Вот когда принимают в союз в юном возрасте, это аванс на будущее. Это значит, что тебя заметили и ждут от тебя роста. Когда приходит это звание в более зрелом возрасте, это уже награда, это аванс на будущее. Это значит, что тебя заметили и ждут от тебя роста. Когда приходит это звание в более зрелом возрасте, это уже награда, это ответственность, это обязанность. И, конечно, нужно удержаться, во всяком случае, на этой высоте и идти выше. А вот когда приходит это предложение в моем возрасте, когда уже все, кажется, состоялось, и, в общем-то, слава Богу, что продолжается, и задумываешься, это мне надо? Надо. Потому что у меня, сейчас я все объясню. Да, надо, оказалось, надо. Потому что у меня такая вот счастливая судьба, что свое творческое имя я создавала, в общем-то, сама, учась у других. И огромное спасибо моим учителям, и в первую очередь Нинель Александровне Мордовиной, которая помогла мне понять себя, открыть себя. И сейчас, продолжая после ее ухода из этой жизни соприкасаться с ее творчеством, я расту. И спасибо тем другим, я не буду называть, всем, кто сослужил добрую службу для того, чтобы вот мои строчки стали сейчас такими, какие они есть. И что я уже могу даже многим помочь. И слава Богу, есть такие люди, которым мне удалось помочь. Казалось бы, что еще надо? Звание ни в коем случае не дает способностей. Оно поднимает, или, как сказать, определяет некоторый другой уровень жизни. Вот уровень жизни теперешний у меня получается поработать в коллективе, поработать в содружестве с себе подобными и сделать что-то очень хорошее, может быть, даже, скажу, на уровне города. Потому что в нашем городе долгое время, определяя литературное лицо Союз писателей России, с руководством которых я очень в плохих отношениях, может быть, поэтому я и не стремилась туда. А вот этот маленький, скромненький в нашем городе Союз российских писателей, который в Москве на том же самом уровне существует, как и Союз писателей России, девочки очень долго варились в собственном соку, не получали развития. А вот сейчас вдруг возникла возможность и желание в содружестве сделать что-то хорошее. Ну вот поэтому я и здесь. Надеюсь, у нас получится. Ну, а после вступления теперь отчет немножечко. Я маленькую эту вот подборочку сейчас сделала с каким-то осенним лирическим настроением. Надеюсь, вам понравится. Ко мне приходят стихосны, легко сознание касаясь, и вся в предчувствии весны по кромке в ум иду, босая, по травам, дубам, по пескам, всей кожей чувствуя дыхание. И так понятна и близка строка в своем очаровании. Ее я на руки беру, чтоб взять в обыденность с собою. Но просыпаясь поутру, лишь воздух трогаю рукою. Так трудно в этом мире жить и вдохновению, и слову. Но сны на ноты положить получится для песни новой. Вот я счастливый человек, и у меня, оказывается, уже очень много песен в багаже, которые мне подарили мои друзья по творчеству. И сейчас я хочу пригласить сюда снова Александру Костину. Саша! Вот. Она много песен, у нас записан диск, и вот одну из ранних песен, которая редко звучит, я так хорошо петь. По улицам случайным и по вопросам, как по льду, в каких...
каких словах открою тайну, в каких словах ключи найду. И в голове моей вопросы, как в детстве, не могу понять, откуда в снах приходят грезы с былой способностью летать. Зачем и чья дарует память тоской неведомой светла? Кому свободу камнем падать, кому предчувствие крыла? Мечты о снах оставлю детству, себя от сказок излеча. Но мудростью уста младенца вдруг ошарашат невзначай, и мой покой опять нарушит глазастый юный чародей. А знаешь, звезды — это души летающих во сне людей. А знаешь, звезды — это души летающих во сне людей. Во взглядах встречных неизменно сквозит усталость без идей, и продираешься сквозь стены отгородившихся людей. Ощущаешь виноватость и отступаешь не спеша. Кому нужна сейчас крылатость, когда в кармане ни гроша? Уместнее решать вопросы бюджета, на базар сходить, а запредельных мыслей россыпь забыть, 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 забыть. Мечты о снах оставлю детству, себя от сказок излеча. Но мудростью уста младенца вдруг ошарашат невзначай, и мой покой опять нарушит глазастый юный чародей. А знаешь, звезды — это души летающих во сне людей. А знаешь, звезды — это души летающих во сне людей. А знаешь, звезды — это души летающих во сне людей. Не спеша, неуверенно, как пойду, замирая, скользит душа по касательной чьих-то душ, ради вечного, кто поймет? Лунный миг скорбит вдалеке. Мне приснился крылатый кот на заброшенном чердаке. Звезды гаснут, не надо слез. В мире непогодь, как назло, а в зеленых глазах вопрос, и безмерно болит крыло. Мне приснилась морская даль с алым парусом на волне, и короткая, как февраль, чья-то верность приснилась мне. А коту непросто совсем в лунном свете изгоем жить. Трудно быть не таким, как все, но как все еще хуже. Быть. Как по зеркалу погадать, беспокоясь, летит душа. Жизни вечная благодать, непохожестью хороша. Посреди тишины, посреди листопада, серебром паутины протянется нить, ты почувствуешь осень, прошедшую рядом, и уже не сумеешь ее отпустить. Осень — это не возраст, и годы листая можно жарко гореть, нужно ярко любить. Всех печалей своих перелетные стаи в дальний путь отпустив, отпуская легко проводить. Утомленные скверя в шафрановых платьях пригласят на беседу листвой шелестя.
золотую монетою осень заплатит за свое и твое пребывание в гостях. И осядет туман, и отыщется дверца, за которой тепло, доброта и уют. Осень — возраст надежно влюбленного сердца в тех, которые этой сердечности ждут. Есть прелесть в шелесте дождя и в одиночестве бессонном. Так в созерцании уходя мечты и звуки невесомо взлетают в танце влажных крыш. Так хорошо мерцают окна. Ты в таинстве ночи не спишь, и улицы в потемках мокнут. Час одиночества высок своею мудрою задачей себя услышать. В ритме строк открыть гармонию удачи. Стекает влажное стекло, размыты строгие пределы, душе спокойно и светло, и снова до всего есть дело. Три возраста полета. Тревога юности, мгновение, карниз предчувствует полет, и каждый вдох стихотворения, и каждая секунда год, у зрелости закон утрат. Стремление скорость погасить, падением высота чревата. Не верь, не бойся, не проси. Сплетая паутину связи, приобретений и долгов, неумолимо в ней же вязнет надеющийся на улов. Уравновешены дороги, вполне продуманы мечты, уже не совратят пороги безумством синей высоты. Не в силах совладать с судьбой, так старость мудростью больна. К местам последнего покоя тарит неспешный путь она. Почти отправленная в неболь, вдохнет потерь прощальный дым. В ее глазах такое небо, что и не снилось молодым. Дочери, а если уж продлиться суждено, в тебе мое земное продолжение, в тебе моих печалей, притяжений и радостей веселое вино. Не внешнюю похожестью родня, но по закону череды рождений ты открываешь вечность для меня, как я сама для прежних воплощений. Того, что сами не успели здесь, недолюбили или недопели, тебе в своем саду до срока зреть, где почву мы обогатить сумели, любуюсь ростом, цветом, красотой, и добрых весен в сад твой призываю. А с высоты нас осенят крестом все те, кого любить не забываем. Остановиться и задуматься, зачем живешь? Блеснет в сыром тумане улица, как острый нож. Пронзит, бесстрастно отпечатает смещение лет мой каждый бывший, отпечаленный, остывший след. Начну сама себя выспрашивать, сама судить за то, как надо было хаживать, как надо жить. Сама к себе приду на исповедь, стыдом горя. Решу сама в то веря искренне начать с нуля. Но неизбежное прозрение, как жизни нить судьбы, начало исчисления не повторить. И не отнять, что было пройдено, и не унять. Живи, чтоб не хотелось позже переживать. Чистый лист бумажный, на котором черкает каждый собственную повесть. Обязывает принимать покорно и давит не на страх, скорее на совесть. Но что мне делать с этими томами, где в каждой строчке мишура и блестки, где правды мало, горе от ума мне все ищущего истины в набросках. Простить людей.
Им жизнь нужна, как сцена. Такой соблазн создания декораций. Но если призван слушать, непременно в удачный миг, не сдерживая оваций. Проникнуться теплом и состраданием задача сильного. Вот истина простая. Ведь каждому так хочется признания. И каждому чего-то не хватает. Я себя ломаю неустанно, на горло наступив гордыня личной. Но если для кого театром стану, останусь в ранге зрителя привычно. Недавнее лето, очень суровое лето в этом году было, как испытание на прочность, наверное, каждого из нас. И вот такое получилось стихотворение. Какой безжалостный июль! Мой город зноем ошарашен, деревья маются от жажды, не освежает листьев тюль. Вода тяжелая стоит в непротекающих каналах, и воздуха прохожим мало, и ночь прохладу не сулит. Бессонницей полна постель, сгорели комары и мухи. Весь город обрекла на муки дней беспощадных понедельник. А где-то вихрятся ветра, а где-то оползни и сели, и умоляют о спасении старики и детвора. Как беззащитен человек в контрастах бесконечных бедствий. День завтрашний нам неизвестен, безумный 21 век. Мир, обернувшийся бедой, не ведает к нам сострадания. Здесь происходят испытания огнем вселенским и водой. Бескомпромиссные грубы пути сквозь тернии и беды, но глаз архангельской трубы какую возвестит победу? Ну и снова уведу вас от чуть-чуть в лирику осеннюю. Не спеши, мой сентябрь золотой, утопить безнадежности дали. Под окном моим тихо постой, пустим по ветру листья печали. Чем прохладнее твои вечера, тем пронзительнее небо высоты. И уже то, что было вчера, в день сегодняшний взять неохота. Каждый миг постараться успеть так прожить, чтоб за душу хватало. Откровенно и ярко гореть, даже в этом и смысла-то мало. В разноцветную сущность твою погружаться в неспешном кружении и смотреть, как по речкам плывут золотые твои отражения. Мы ровесники, в общем, с тобой, столько красок в тоскующем сердце. Не спеши, мой сентябрь золотой, дай ему у тебя отогреться. Я была бы плохим поэтом, если бы не писала о любви. Вот чуть-чуть. Я ветер, ты вокзал, куда какая пара. На ворожбе дорог загадывать, не ждать. Заглядывать за даль и верить, что недаром. И ветки по лицу, и ливни благодать. Как сладко пахнет пыль следов пустынь. Столетий, что обещаешь ты, разбрасываю я. Как вольно впереди насвистывает ветер, все дальние пути, вокзальные друзья. Мне в благодарность ты возможностью открытий. Мне в благодарность ты огнями позади. Не довелось нам быть, но суждено нам сбыться. На тысячу времен, на долгие пути. Ну и вот еще такое. Недавнее. Я буду ждать на полустанке несостоявшейся любви. Там, где горланец позаранку на мокрых ветках воробьи, там, где тревожат светофоры, и вдалеке горят костры, промчит без остановки скорой, дорога рельса навострит за горизонт. Сияют окна, чужого взгляда мимолет, и ожиданием промокнет стареющий мой день и год.
в вагонах теплых и беспечных едят и курят, спят и пьют, и вплоть до станции конечной друг с другом рядышком живут. Блеснет надежда электричка, остановившись невзначай, но каждый холод жизни личной, и мне здесь некого встречать. По стеклышкам вокзальной двери стекает говорливый дождь. Я буду ждать, уже не веря в то, что однажды ты придешь. Вот стихи о любви у меня чаще грустные, но это понятно. Когда счастливые моменты, то стихи не пишутся. Просто живешь этим. А вот в грусти помогает лирика. Но знаете, буквально позавчера я получила такой подарок, неожиданный, положительный. То есть одно из моих грустных стихотворений «Человек веселой душой» так сделал в музыкальной обработке, что я хохотала, мне было так радостно. Я предлагаю вам похохотать тоже, если вам понравится. Стас Малов, пожалуйста. Единственный момент, спою женские стихи. Еще более необычно. Для кого любовь, как хрустальный сон? А кому любовь, колокольный звон? К одному придет буйный выдурью, только вот моя просто выдумана. Как хрустальный сон. Колокольный звон. Нарисована, наколдована, из ребра, из слез, из весенних грез. Я сама ей шью платья новые и сама дарю ей букеты роз. Весенних грез. Отпущу гулять, встану у окна. Ведь кому-нибудь да нужна она. Ощущение, когда твои стихи либо читает другой человек, либо еще лучше поют, это вот у меня ощущение, как будто новые краски появились. Вот я рисую благодаря там своей палитре, и вдруг другой человек обязательно добавляет что-то свое. Изумительно. Расширяется собственный мир. Спасибо, Стас, еще раз. Октябрь нахмурился слегка, пожарковал, и слава Богу, и собирает понемногу предгрозовые облака. Так сердце собирает боль в себя, нацеливаясь строго, а впереди еще дорога, и, может, даже и любовь. И ей придется воспевать в день увядания и остуды. Нет слаще бурю воспевать, пришедшую из ниоткуда. Безжалостные октябри, развернутые в непогоду, в них так заманчиво горит костер опавших листьев года. Сквозь эту сумрачную муть осени прошу подарка, грозе свершиться и сверкнуть
хоть кратковременно, но яркое. Ну и вот заключительное на этой встрече стихотворение. Я надеюсь, их еще будет много впереди. Под шепот недосмотренного сна хрустят его хрустальные осколки. В окне рассветном зацветет весна. Слезой росы прольется в тихомолку. Печальное смирение минут на протяженность лет наложит тени. Так хочется еще остаться тут на годы, на недели, на мгновенье. Я знаю, что на поезд не успеть, чтоб в радостную даль устремиться, кому-то поем на песне петь, кому-то исполнением насладиться. Упал необратимый из жизни след на радости мои и на дороге. А говорят, в конце туннеля свет, но это открывается немногим. В реальной жизни доверять лучу. Он высветит, что свято, а что страшно. Подсказки эти различать учусь, чтоб каждый день был прожит не напрасно. И все ж оно открыто для добра, мое неуспокоенное сердце, и высится манящих дел гора, и есть еще в пути единоверцы. Мой повседневный груз уже не груз, а праздник проживаемого мига. Смирение перед прошлым я учусь, чтоб будущее не промчалось мимо. Смеркается. Судьбе положен срок по звездам обозначить расстояние. До вечности, где выучен урок, где новый путь и новое сияние.